Добрый день. Мне сегодня лучше. Я с утра даже... Сейчас покажу, что делала, потому что сейчас уже вечер. Моя девочка, кушай, кушай. Это просто уже третий кусочек. Хватит ей на сегодня. Не успела заснять. Птички по крыше, как кони. Розочки мои какие красивые. Жуткий ветер. Я только утром могла что-то сделать, и то совсем немножко, потому что мне сразу, как бы в намерении было много, но сил оказалось немного. Я пересадила огурцы, которые вот там я показывала, плохо себя чувствовали. Пересадила их сюда. Этот что-то у меня такой несчастненький. Но там они вообще были никакие. Ну, может, придет в норму. Я сразу их не накрыла, а ветра сильнейшие. В общем, пересадила огурцы. Вот отсюда. Рассадила микроскопические помидорки. Оставила. Какие-то рассадила. Но не было сил. Плохо себя чувствовала. И поэтому так оно как-то пришлось. Ничего. Помидорки я их хорошо. Перчик я оттуда вынула, где он был, где я говорила, в тени. Вот я его тоже сюда посадила. И тут микроскопические помидорки посадила. Дорвала до конца. Тут у меня было заросли. Я их замульчировала, перчик, чтобы он легче прижился. Собрала немножко клубники, как мамочка моя говорила, в баночку. А баночка всегда со мной поела клубники. И все. И на этом моя работоспособность. Ветер мне нехорошо. Я посчитала, что здоровье дороже. Ничего не делала. Совсем ничего не делала. Там дома поубирала, кушать приготовила. Так. Старалась не находиться на улице, потому. И розочки никак не поставлю те розочки, которые лежат. На ветер, не герой. Не герой, и геройствовать не надо. Нормально все растет. Конечно, мне очень хотелось бы покосить и замульчировать по новой. Но берегу себя, а не стараюсь выпендриться перед соседями. Как-то так. Все, я проведала всех, рассказала, что я жива, относительно здорова. Все, пока-пока.